Господа и Спасителя нашего. Сегодня сугубо ликует Твердянская земля, духовенство, миряне, встречая своего предстоятеля. Издревле народ здесь был верующий, боголюбивый, чтил Господа, следовал уставам церковным, пребывая под покровом Царицы Небесной. С вашим приездом мы обретем еще большую силу заступницы нашей которая по ваших молитвах будет заступать и хранить нашу епархию, весь Запорожский, Приазовский край, подавая нам от своего Божественного Сына благословение. Прославьте и вы, Царицу нашу Небесную, своими молитвами, вознесите к ней свои усердные руки о мире в стране нашей, дабы Господь через ваши молитвы послал нам свое благословение.